О, люди серьезные. Здорово. Сразу же видно интеллигентные. Конечно. Где ваша телега? Кто? Ну, интеллигентность идет же от слова телега, правильно? Возможно. В смысле, ты не в курсе, да? Это Мне же не особо ст... грамотно. Это старое русское слово. In это из английского заимствовано. Ин, телега в телеге, Ген э, – это то, что передается по наследству, ну а дальше матерное. Интересно, вы Интересно. Интересно бы вас послушать. Ну такого высокообразованного человека, как же не послушать-то? Куда же ты? Куда же ты, касатик? Касатик, касатик, стой, стой, стой! Дайте за баню, касатик. Тогда бан. О, сержант, здоров. Здорово. А что у тебя кителек-то не по форме? А это летняя полрубачка. -а, а а я думал, ты в клифту лагерном на лесосеке. Ну-не-да. Да -да Че, тоже работали -то? Да, конечно, я и работаю юристом в военкомате. Где, раб, а сами где работают? В военкомате. Белгородский городской военкомат. Я заместитель военкома, подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Полковник юстиции. Mm. У меня дядя тоже в Москве комбат. Понимаю, понимаю. В Москве комбат. А что у нас там в Москве за боевые столкновения идут? Что он у тебя командует батальоном? Что, Я не знаю, за... что, сказать? что у нас там за знает. линия боевого соприкосновения в Москве? Я не знаю. Как не знаю. Ну, известный московский комбат, дядя. А ты, э, ты пошел по пути дядя и через коррупцию в полицию попал, да? Не знаю, честно. еще учусь Учусь. А на кого учишься? деятельность. То есть юристом ты быть не хочешь, хочешь охранять просто, вести деятельность правоохранителя А специальность правоведения получить ты не хочешь, да? Ну, это же дороговато, не наверное. Не, знаю. не знаешь, да? Сейчас, Хорошо. Более науки. Скажи ну, мне, а какие правоохранительные структуры существуют в Республике Дагестан? Какие структуры? Правоохранительные. Ты же а -а -а. деятельность вести будешь. Не, не а? право изучать, а деятельность. Ну, есть люди, я которые изучают я... право, есть люди, которые изучают деятельность. Ты изучаешь деятельность. Вот у меня к тебе вопрос, какого профессора я профессор права, но я серьезно, я профессор права. У меня к тебе вопрос: чем отличается правоохранительная деятельность от правоведения? Ну, правоохранительная деятельность это структуры. Так вот, какие правоохранительные структуры существуют да, в Республике да, Дагестан? Считай, что ты на экзамене? Министерство внутренних дел Республики а, Дагестан. А, Следственный комитет Республики Дагестан. Федеральная служба безопасности Федеральная служба безопасности Республики Дагестан? Ну, сынок, а ну-ка есть... давай подумаем, сынок Давай-ка вместе подумаем ну, Как же ты экзамены сдавать будешь? За водку? За деньги? Не знаю Взятки берешь? Не дают? Нет, конечно, не... не дают не дают. Даже если бали бы в жизни не брал бы. Да, понятно. Ну, зачем рисковать? Ну, действительно, зачем тебе зачем? Все равно же их не дают, правда? А с какой целью ты пошел в полицию? Чтобы что? Моя, дядька. Работал, Дядька работал в полиции, это понятно. Это я знаю. Кумовство называется. Коррупция. Ну, что а ты а смеешься? Ну, что, смеешься? Как тебя зовут? Какая основная задача полицейских структур в Республике Дагестан? Какая основная, Какая основная задача полицейских структур в Республике Дагестан? Ну что тебе Там... подсказывать? Ну давай я тебе подскажу. Смотри, Республика Дагестан одна из национальных республик нашей великой необъятной могучей страны. Полиция происходит от слова политика, правильно? Значит, основная задача полиции Республики Дагестан что? Держать в узде кого? Народ Дагестан, ну что же ты, касатик? Чтобы не взбунтовался, чтобы не взбунтовался. Правильно? Нервничаю. Ну правильно же, ну, что ты нервничаешь? Ну я же профессор, я же э, сейчас готовлю тебя практически к экзаменам. Чтобы народ не взбунтовался, э, сформирована э, полиция Республики Дагестан, МВД Республики Дагестан. Так сказать, надзирать за людьми, подавлять любые проявления, свободолюбия. И стремление к независимости. Вот ты служишь нам с этой целью, чтобы свой народ держать в узде. Ты служишь мне, чтобы свой народ держать в узде. Вот так, если ты ответишь на экзамене, получишь пять и сразу диплом. Это... И сразу диплом получишь моментально, потому что это будет правда. Это... Серьезно, однозначно. Но чтобы народ Дагестана да. не стремился к свободе, не стремился изучать историю, культуру э, своих э, жителей, чтобы э, памятники генералу Ермолову стояли в столице республики Дагестан, а имаму Шамилю чтобы не было. Вот именно для этого ты и служишь в Москве. Именно для этого, сынок, ты э, предатель своего народа, который служишь нам, в Москве. Вот если ты так ответишь мне на экзамене, я тебе дам диплом сразу моментально, экстерном. Потому что это и есть правда. Ты служишь нам, чтобы подавлять свой народ, чтобы он не взбунтовался. Это основная твоя задача. Чтобы, Понял. не дай бог, ни у кого не родилась идея независимости, идея свободы, идея развития собственной культуры, языков собственного народа. Для этого мы вас и нанимаем, и платим вполне приличные деньги, и даем возможность э, кормиться еще и с рук. Пистолет дали, а дальше зарабатывай как хочешь. Ну, видишь как. А ты думал. А это вопрос. Да, думал, что... да, слушаю твои вопросы. А? Слушаю твои вопросы. Теперь я слушаю твои вопросы. Я запутался, да. Да чего ты запутался? Понимаешь, одно дело то, что тебе рассказывают на лекциях. Ты сейчас должен из разговора со мной усвоить главное. Суть, зерно, сермяжную правду, истину. Основная задача любых полицейских структур во всех национальных республиках это подавление национально-освободительных движений чтобы никто не взбунтовался, чтобы народ не вздумал подумать, что он хочет какую-то свободу, чтобы народ верно служил царю. Царь у нас как зовут? Молодец, молодец. Умничка. Садись пять. Банка варенья и бочка печенья. Не знаю, не знаю. Чи почула вона мене, чи не почула, я не знаю.